Максим пришел, заранее он пришел, ему нужен бегун, поэтому он пришел, наверное. Прибежал, заранее прибежал, все, у него отвратительно... Хорошее настроение. Да, он пришел из Израиля, как он нам сказал, у него паленый нос, израильским библейским солнцем, поэтому все прекрасно чувствует, бросает телефон, дорогой телефон просто бросает на стол. А часов, кстати, есть, нет, смотри-ка, часы, на другой руке просто. Да, к нам Максим тут приходит, когда деятели бизнеса, я сразу определяю по часам, хорошо ли бизнес идет. Спортивные. Спортивные часы отвратить, маленькие, дешевые часы. Потому что человек живет другим, товарищи. Другим. Ценности другие. абсолютно другие ценности, да. Потому что он хочет прожить до 180 лет, поэтому он ходит,